Не жаришь рыбку? Я? Да. Я попросила О, давай, будем вино наливать. Ой, какая сказка. Так я горелую не хочу. Так, кому вина? Да стойте! Кто будет каберне савиньон? А? На севере Флориды, точно. Это Джексонвилл. Маршмеллоу жарят. Такой шоколад. Полюшка, а рыбу кинула уже, нет? Да, и мы спросили с Таней Ивановной, Я рыбу завернула. Куда хочете? Ну так вот, в угле ложите ее. Или возле В смысле, вот туда под дрова, вот туда внутрь? Не, тут там сильно она гореть. А так она же упадет. Бревна-то стоят под наклоном. Валюшечка, а ты что не жаришь рыбку? Я? Да. Я попросила О, давай, будем вино наливать. Ой, какая сказка. Так я горелую не хочу. Так, кому вина? Да стойте! Кто будет каберне савиньон? А? Заходишь так хорошо. Как Ага. А ты куртку одеваешь, когда в морозилку заходишь? я всегда делаю. Ну там реально, там, наверное, -1 где-то, да? Там нет, там -5. Да что ты? Это как минимум. я уже пятый день уже все хотела домой. Так, рыбу может перевернуть другой стороной? А ты что, уже положила рыбу в костер? Да, Степа накидал уже. Ты имеешь в виду вот между этими стоящими бревнами? Между этим треугольником? А, я же не видела. Я думала, когда же они уже рыбу будут? А, так вы положили... А Степан, она уже не... Ага, вон она рыба лежит в этом. Переворачивать, наверное, чуть-чуть. А, и вот она рыба тоже. Ага, все, теперь вижу. Ой, слушай, как горячо. Как горячо возле костра. Чего не надо? Пускай полежит еще. Чтобы она с двух сторон. Да, сейчас она вытечет. Так куда она вытечет? Я ее хорошо завернула. Валечка, еще раз скажи, как называется рыба? Пам-пам. Пампан? Да. Она такая плоская, круглая. А, Похожа, а где берете? Без а шелухи. это магазин Лосалса. А, ну не в ресторан Дипо. Не, Не, в в ресторане тоже ресторане есть. Дипо она бывает, но редко. А это в Она там Лосалсе. дороже гораздо. В ресторан Дипо дороже рыба? Да. Я думала, там самая дешевая рыба. Салса самая дешевая. Это Как называется? магазин Лосалса. Лосалса. Финский магазин. У нас такого нет. Не, Валя, этот магазин держит Камбоджа. Сколько стоит там Кто? пампана? Где? В Лосалсе Лосалс. 3,99. За пан, да? 2,99. Прошлый раз мы купили за... Ты говори, что там, блин? Иди ты Лосалсе. в баню. Степа, Лосалсе. Что уже? Я даже рыбу переворачивала. Это вообще чищено или нет? Нет. Так вы бы на фоне дерева, ну что вы там на фоне Действительно. на фоне лестницы? Иди сюда. Дерево, говорит, я еще увижу. Да рыба сейчас нахрен сгорит, да, я ее попереворачиваю чуть-чуть. Это никто никого не слышит. Ты директор. Слышишь, как она говорит? Но она же на Валентина говорит, директор. Смотри, дымно. Теперь, говорит, я понимаю, в кого. Что тут директор? Вон она рыбка, вон она рыбка в фольге. Иди сюда, подолгу. Сюда иди. Вот она рыбка в фольге. Мама твоя директор. С кем? Она на тебя говорит, ты сама какой директор. Ну так правильно. Ребенок у мамы учится, да? Валентин, Сказка. скажи, я буду президент. Тони, а можешь ты мне сделать маршмеллоу? Попробовать. Я ни разу не ела его именно на костре. То есть я так-то его ела, но на костре первый раз. Я слышала, что его запекают. Да, сахар. Ну попробовать нужно. Эй! Пошла рыбка доставаться. Эти Специальные щипчики. Ты видел, как она сделала? Все, порядок? Она засунула в рот этот шампунь. А, да ты что? Не дай бог. Да, конечно, не дай бог. Делай шалоту, делай маршмеллоу. Вот тебе все надо, Поджарь мне, пожалуйста, Тоня. вот все ему надо. Матушка Немножко маленькая. маленькая. Так, ты осторожнее, не спали. Тетя Люда первый раз пробует. Рыба уже горит, ребята. Сделай как для себя. Да подожди, Тёни. они не нафотографировались.
Так нельзя есть. Мала, рыба уже горит. Вообще шампур в рот не ставьте. Потому что он, во-первых, горячий. Он Горячий, не И дай. потом он острый, конечно. Ой, спасибо большое. Сейчас я очки одену, подожди. Валюшка, рыба Все, он горит. готов, да, уже? Люда, смотри на нее. А, ух ты, он как желешечка вниз. Ой, какой. А он не снимается. А он же... не трогай пальцами. Не А, как, а чем его снять, если не пальцами? Чем? Зубами. Как дети. А ты думаешь, А дай я, ну дай тогда мне этот шампур. вот ему надо дать. Сколько ты сбоку. Вот как, ага. Она загорела. Да, снимай. Алек, Ани сразу. Боже, как вкусно, полный рот вкусно. Смотри, рыба Ты уже. пока это жуешь, они он рыбу доедают. Видишь, он, смотри, сняли с костра. Боже, какая вкуснятина. Где ее поставить? А что, она уже сгорела? Нет, это хорошо. Да ты попробуй. Только что учили детей, не берите шампур в рот. А я сижу, засунула весь, А я ж теперь весь шампур себе в рот. Ага. съесть. Тони, спасибо большое. Хочешь еще? О, нет, спасибо. А слипнется что-нибудь у меня. Как вкусно. А ты на печеньке ела или просто? Без печеньки, просто один этот машнул. Антоша, Очень сделай понравилось. правильно. Да пробуй ты рыбу быстрее, то сейчас там нафиг погорит. А что, прям на полу, что ли? Делай Она в сковородке. печенюшками, совсем на... А соли? Ты уже посолила? Она посолила и поперчила. Но она чуть-чуть только, сейчас Надо было лучка положить еще туда. и лимончика. Да, лимончик. Лимончик нужно. Ну как? Сказка. Сырая? Да. Готово? Будешь пробовать? Это рыба Люда, закрутила. будешь пробовать? Ой, не знаю. Это рыба песня. Она вообще не Ну, конечно, костлявая. буду. Судя по тому, как Валя ее ест, Валюшка, что уже вытягивает? тем более на костре. Картошка на костре только что была. Валь, снимать все уже. Готово, Только да. что были ребра. Сейчас сгорит. Валя, готова или нет? Да ничего не сгорит. Готово, готово. Поверьте мне. Алек, Вот она рыба. Забыла твою рыбу в сковородке. Don't put it right in the fire. It's gonna burn. Oh no no no. Яков, I'm dodging the fire. I'm gonna get taken. Все, вытаскивать рыбу? Да. я думаю, да. Where's the cookies? Ой, горит, горит, горит. Еще ближе, еще ближе. Еще ближе. Кто горит? Рыба? Еще ближе. Еще. Не-не-не, хватит, хватит. А я думала, говорю, устал, говорю, Степа. Да, романтика, да. Алиса фотографирует. Ой, как пахнет рыбка. Не видно, повторяем. Она уже себе Ой, стол как пахнет. организовала. Валюшка, сейчас. Боже, как пахнет рыба. Ничего не получилось. Не могу оторваться от огня. Не-не-не, спасибо, мой хорошенький. Тонечки, миленький мой, спасибо большое. Just chocolate. Не-не-не, я ж буду толстая, мне нельзя. Спасибо, Это спасибо, моя птичка, для меня специально сделал. Ну как? Вот маршмеллоу с этим между печенюшками, не видно ничего. Спасибо, Тонь. Спасибо, моя птичечка. Боже, какая красота. Красота просто сказочная. Ой, Валя, как пахнет рыба. Обалдеть, как пахнет. С ума сойти, какой запах. Скажи, у нас тут на севере лучше, да? На севере, конечно, лучше, чем у нас на юге. Я тоже чуть Тихо, ты не в костер не упади, глянь, несет стол ко мне. А сама куда сядешь? Ты попробуй, я хорошо одна есть. Валюшка, ты вообще одна слушай. Думала, она тебе все принесла. Ну да. Ага, с какой стороны взять? Ай, как вкусно! Боже, как... Горячая! Горячая, схватилась, она горячая такая. Да сочная какая. Да, где же там? И поджаренная такая с этого. Ой, Смотри, не уронила, у нас такси отпадает. О, уронила. уронила, ничего. На том свете тоже. Боже, как вкусно! Только на улице. Бросай. На улице! Я специально... Не надо в костер, подумай. А у тебя это более-менее хорошее. Отправить тебе? Говорила, уронишь. Вот он не сказала бы, не уронила. Ну, сделай еще одно фото. Я просто увидела, что ты ее так взяла. Она мягкая такая. Она... Вкусно Я как. не поняла, что это Сейчас брошу еще раз костер. Она не поняла, что это. Всем пока. Как ты говоришь, трубка, лошадь и жену не отдам никому. Трубку лошади жену не дам никому. Слышишь? Так еще и перебирает, ты понял? То возьму, то возьму. Харчами, а то не ага. возьму. Знаешь что, бери оптом. Людка, хочешь еще? Ой, спасибо большое. Нет, я хочу, но я не могу.
Валь, мы хотим. Хочешь? Еще как. А нам Степа никто не хочет. дает, да, или? А что дать Валя? Сначала их покормим, чтобы они переписывали, а потом мы... Смотри, всю сковородку. Ты сама-то поела или нет? Да, вот собрала. Да, говорит, вот Это собралась. же рыба. Девочка голодающая сегодня у нас. Она Нормально. до понедельника сидит на посту. Мы-то мясо наелись. Сама поешь. Давай тебе кусок. Ходит, Спасибо. парой. Сдает, сама работает. Короче, если бы я была священнослужителем, я бы тебе уже только что отпустила бы. Считай, тебе уже отпустила все грехи. Я уже, наверное, отпустила, я скушала. Потому что я уже не знаю, что для тебя сделать. Я, наверное, уже отпустила, я скушала шоколадку. Я сама открою, у меня руки есть, Валюшка. Ты садись, ты кушай. Да сейчас я Люсина поставлю. Что, я ничего не хочу. Валюшка, а выбрала самый маленький кусочек на двоих там с няней Эдиком. Что мы сыты? Блин, еще как дома держалась. Валя, зато нам 3. 3? Вам не угодить. Верните назад один. Люся, иди к нам. Ты должна попробовать. Люся, иди к нам. Скорее. Хочешь этот? Да что ты, мало Люся, я тоже. хватит. Валюшка, Люся, я хватит, не тоже. слушай ее. Нет, Алжан, Ты что, сейчас помучишь, блин, мучишь меня здесь, как Кушай, кушать. ты уже садись. Так, Я не Люсина, буду, Гадя, мне и так плохо. Я наелась. я бы выпила чай, Я кто сделает тоже. чай? Ты сядь, скушай рыбки, да, потом будешь чай. А хлопчику? Эдик, почему ты не ешь? Я? Да я сытый, глянь какой. Тебе и кушать. Я не знаю, кто меня до машины катить будет. Зук, есть Сузу? Мы тоже сытые. Мы тебя донесем. Все, нет вопросов. Докатить легче будет, чем донести. Ну так по ступенькам трудно. Мы тебя уже донесем, так сказать. На тарелку. За руки, за ноги. Люсина же не хочет. Валь, Да ешь ты рыбу твою. Алжан, если хочешь, чтобы я все это... Если хочешь посмотреть, что Люсина кушала, Если хочешь сейчас взрыв атомной бомбы, если хочешь посмотреть, что Люсина кушала, то настаивай. Алось, Алось, Да, у меня нет энергии. Алось, Я попробовала, слушай, это не уговаривай, потому что если Люсине начнет, я не смогу Продолжу. сдержаться. Я Я поддержу. буду на ее стороне. не поняла. Не начинайте. Если Люсина начнет показывать, что она кушала, Эдик ее поддержит. Не, давай никому. Поэтому не настаивай. Так, у меня Если рыба честно, прилипла, у тебя тоже прилипшая? Если честно, мы эту рыбу кушаем Вот, и вот такие вареную, мы и балованные. и печеную, Вот если и такой большой жареную. тортик был бы, я а ты делаешь уху из нее, да, ты говоришь? Ой, очень Жирная? обалденно. Вообще, Если да. честно, она самая вкусная вот сейчас. Ага. Почему именно сейчас? Не знаю, она как будто и поджаренная, А, ты имеешь в виду вот приготовленная таким образом на костре. Ага. и жир у нее там весь сохранился. Угу. Очень вкусно. Ох, тяжелая какая, а. Все, я больше не буду. Куда дуля, туда дым. Куда дуля, туда дым. Ты сегодня живой. О, пошел, ушел дым, ушел. Я только дулю показала. Алла, видела? Смотри, как он пошел. Ух ты! Какая бобленая Вверх рыба. дулю покажи. Это сейчас все там. Показала. Смотри, как пошел наверх. Смотри, как наверх пошел. Видишь? Молодец. Вот так держи. Видишь? Теперь на нас идет. Нет, так я же вверх показала. Фу. Ну она на нас идет. Куда дуля, туда дым. Куда дуля, туда дым. Ушло все, посмотри. Лучше не досаливай. А то было солено. Ну в какое другое? Везде сидят люди. Аллочка, у тебя есть две твоих дульки, давай. не могу, у меня в одной руке рыба, в другой стакан. Посолила, ладно. пойдем, завернула. А ты на ногах умеешь крутить дуль? На голодный желудок я очень не против. Рыба для меня последнее место. Я должна быть настолько голодной, чтобы кушать рыбу. Ух ты, а я наоборот. Да. Сипан Эту рыбу можно кушать и голодной, и не голодной. У меня сначала рыба, потом все остальное. Жалко, что у нас Я нет вообще не любитель рыбы. Я вообще рыбу места для огонек. без нее спокойно жить могу. Мы ее для себя открыли, тоже заехали в Лосалсу. Эту рыбу увидели. Я говорю, давай возьмем. Валя говорит, да не знаю, что это за рыба. Давай возьмем, попробуем. Не возьмем, не попробуем, не будем Но знать. это океанская рыба, либо она где-то на фермах выращивается? Океан.
Скажи название еще раз, пожалуйста. Пам-пам. Пам-пам. Степ, это ты же покупала. Пам-пан. Знаю, Взяли, приготовили. да. Для меня рыба все равно. Я балдею. даже Я сальмон первый говорю, раз, сальмон Валь. люблю, но готовлю не кушаю. Когда было день рождения Люсине, Алла помнит, там на Ошине, поймали большую такую пампану, ребята, муж Ларисы. И на Пам-пам месте поймали? пампану. И на месте приготовил он эту рыбу. Я не успел вот маленький кусочек съесть. Там американцы у нас были, это с мужем и так далее. Проглотили, да? Органик, фиш. И Прям на кости вот сделал, на так вкусно было. свежую. Прямо вот на костре вот поставили внутрь с фольгой. Рыбу как не помнишь? Да, еще перед костром когда ставили. Представляешь, какой этот студень с неба был? Ну да. Ты откуда покупаешь эту рыбу? Лосался. Нет, ты ел. Ресторан, где подъезд тоже? Ты тоже там. Ресторан, где подъезд? Ресторан, где под- Даша тоже там потом. Редко бывает. Ну, есть она, но она там дороже. Теплое решение наоборот. А этот 100 рублей? Я была уверена, что ресторан Дипа самая дешевая рыба. Там самые низкие цены на все. Пам-пам там дороже, чем в Лосалсе был. В Лосалсе было 2,99, это они сейчас на доллар подняли. 2,99 и 3,99 было, если они ее чистили там на месте. Дулю Но там показывают. чистить нечего. Куда Нет, дуля, я вот туда дым. последний Куда раз я дуля, туда в дым. этом ресторан Дипоти купил салы. 2 с чем-то. Пам-пам? Пам-пам. Но она, наверное, не крупная была, да? Мелкая, помельче. Крупная, нормальная. Больше, чем. Ну, тут такие какие. Ну, как на сковородку, да? Одна. А, тут я мандарин. А мы 7 кусков мы взяли. 7 рыбы взяли. Мы же ездили к этому. когда с Эдиком видели пам-пам, было 4 с чем-то в ресторане. Я еще говорю, вау. В Лосалсе она была 2,99 тогда. Кто-то хочет еще, потому что последний остался. Не, кушай, кушай. Здесь у нас тоже есть один. Ну, я вот это кушаю. Кому мандарин? Вот, ехали на костер, а попали на праздник живота. Мгм. И на костер тоже заодно. Объелись, как эти. На все вместе. Ну да, костер замечательный. Вот А романтик. угощение так вообще сказка. Какой романтик. Валечка. Давай спи. Похлопать по спине. Или в ладошек. Олег, это мандарин. Что, косточкой? Мандаринка. Нет, сок. Не туда попал. У меня такое часто бывает. Не так, да, пахнуло, выдохнуло. Теперь пока не видно. Придавило, оно как брызжет и прям в дыхалку. И арбуз вот такой противный качество имеет. В 10 классе мы это с матерью по Прикарпатье, Закарпатье, туристический поход у нас был. Как-то собрались у костра вот такой у речки. Что такое? Придется Валюшке памперсы идти менять. Все поиспугал ее. Где вы такого прикольного? Отдышаться. Где вы купили такого прикольного? В Ломарте? Она испугалась от меня. Всё, карта отдали, да. Ой, фу, какой ужас. Я бы сама испугалась бы. Давно купили? Караул. Просто сейчас шапку тебе на голову поставлю. Давай поставим. Ты слушай слова, что он говорит, ты слышишь? А что он закрылся там? Да, и ты там смотри. Мне надо что-нибудь вот, ну, наподобие из такой игрушки в это, в сумму посылку послать. Или это посылай. Дарю. Я это самое. Валюшка, в этом году ничего такого в Walmart нету, да? В прошлый раз эти были какие-то собачки, какие-то эти новогодние. Валь, это пошли. No, it's okay. Бывает, it's okay.
Да, блинчики. Какие батарейки? Водички попей. Да? Это с нашей стороны пусть будет подарок им там. Только батарейки сними, там отдельно пусть будут. Ну, это я посмотрю в этом. Или в этом Dollar General, или в Walmart. Каждый год очень много таких игрушек было музыкальных. А что-то в этом году... Валя, у нас на печи там есть доллар телефон, шокодол. Ну, там так многие эти интересные вещи. Там я смотрела, Было в этих магазинах очень много интересного. Но оно все такое чиповое. но я смотрела, знаешь, именно на школьный отдел. Там, где я вот увидела карточки, сметану. Уже похолодало, надо ближе садиться к этому к костру. Да, мне капец жарко. Еще жарко? Так далеко сидишь? Я же без рукавки пуховой. Ну да. Там такое, тетрадки там, Как знаешь. всегда, когда разжигаешь костер, все ближе садятся. Угу. Костер разгорается, Подальше. все отползают Мгм. подальше. Потом Ну, сейчас уже начинает затухать, Затухать прогорать, надо поближе и уже тогда опять садиться. поближе Ага. подползают все. Боже, как красиво смотреть на эти язычки пламени. Куда? Нам Merry Christmas. Мы начинаем Крисмас с утра, 25-го. 25-го. Просыпаемся в пижамке, под елкой. Подарки собираем. А 24-го вечера нет? Подарки с-под елки выбираем. Малой каждый день сейчас считает. Так, мама, у меня 3 подарка, тебе 2 подарка. Детям я говорю, в этом году елки не будет. Пап, почему? Ну, говорю, нету елки, неохота покупать. А, говорит, ну хорошо. Дети поехали там, купили елку, привезли сразу Мы там. куда-то поехали, не помню, а приехали, уже елка стоит. Мама наели. Ну, просто поняли тонкий намек. Нету елки, нету подарков. Поэтому, знаешь, детей не проведешь. Подарков тоже. Они знаешь, какие психологи? Ты видела, да, Валь? Спешл, говорю. Красивую елку они взяли, привезли. Очень красивая елка. Я думала, что ты купил. Нет, это не я, Вальча. Я уже старик. Это О, как все запущено. Размечтался. Степан, Это ты еще, что? тебе еще летит. Вадим в этом году, когда пошел с мамой покупать елку, пришли обе дома, как начали эту елку распаковать, как будто обе были 7 лет, обе, и Вадиму, и Валентин. Такой с азартами, такой этот. Да, но они такую купили, пластиковую. Так она крутится в огоньках и крутится вот так. Попугай. Как говорят, можно бесконечно смотреть на На пламя. работающих людей, на воду, как льется вода и как горит огонь. На каких людей? На работающих людей. На муравей, я бы сказала. Это значит, самое лучшее смотреть на пожарных. Не надо смотреть. Льется вода, Там и вода бегают льется, люди, и и огонь есть. горит, Поняла? люди да? работают. Два в одном. Люд, ты услышала? Да-да, я поняла. Ты здесь или там? Просто я какие-то фигуры вижу, смотрю, вижу какие-то фигурки. Винца еще налить? У меня разыгралось воображение. Так я ж- Еще стаканчик И и... причем я такое вижу, что что-то... Арабское вино тебе. Так я же не пила. Арей, забор покетчик. Ой, ну как красиво, просто обидно, у да. них дрова, а теперь у тебя дрова. Так он сверху, у него сверху головочка так это, переливалась всеми цветами радуги. Ну все, сейчас, теперь вообще сейчас ничего не будет. Сейчас ничего не будет, ни коня, ни шапки, ни сабли. Боже, кошмар, куда я еду? Тут лето, а там зима. Ничего, ты нам зиму пришлешь на телефон. Приедешь, нам расскажешь, как оно. В Монтану съездите, там... Какой узор красивый на куске этого дерева. Олеся, ты была когда-нибудь во Франции? Да, в Париже была. Но ты сейчас туда едешь, ты была в эти места? Ну как, ну я еду
допустим, мы поедем по тем же местам, где я была. Боевой только славы. Мы зайдем в этот, в Лувр внутрь, потому что я в Лувре только снаружи была, гуляла. Вот. Ну, на Эйфелеву башню, потому что Там Бог желающие велел. на Эйфелеву башню. Да. Вот. Тоже ж я там была, ну, поедем опять это самое. Версаль, понятное дело, потому что она там живет рядом возле Версаля. Туда пойдем, конечно, это самое обязательно. И один день у нас мы по этому, там ну, замки, ну, я посмотрела, что мы по всем не успеем. Алюшка, несколько- делай видео. Ну, несколько замков, да, я буду делать. Несколько замков, которые вот знать этих там строила на берегу речки Луара, и вот там вот как бы кольцо такое, и они, ну, пару, может, мы там побываем. Ну, все, Луська, а можно я тебя попросить, чтобы ты сувенир мне привезла? да, такое. Я хочу гайку с Эйфелевой башни. Открутишь? Открути, бывает. Ну, Ты это хочешь, чтобы Полуська вообще не приехала? Чтобы у нее было солнце в клеточку, загар полосочку. А ты башни Короче, он хочет, чтобы ты не Аллочка, ты должна была сказать, Эдичек, да я тебе всю Эйфелеву башню привезу, а тут сам раскручивай. Он хочет, чтобы у нее было солнце в клеточку, загар полосочку. Да. Нет, я ему, Эдичек, я тебе точно всю привезу, а ты там уже откручиваешь, что хочешь. Да, Луська. Там Лишь их, бы тебе знаешь, было сколько? хорошо, да. Эдик, Видишь, там умная их- женщина все поняла сразу же. Эдичек, там их столько. А Луська еще привези на бумажку, чтобы не Эдик отрезал то, что надо ему. И гайкочку, и на бумажке? трубочку, и все. Там их это. А что отрезывать? Там их есть. Гайкочку. А вот я Луську попросила магнитики привезти на холодильник, там, где она будет. Что вы еще хотите? Скажи, Она пусть, пошла отдыхать, а не скажи, покушать пусть делать. подругу Ты возьмет. умеешь? Лариса Ивановна. Саму Куку Шанель. Собственной персоной. Кукушки привези с собой. Кукушки. Мне это Тут подруга, могла Сама чай рыбка была у меня на побегу. подружка говорит, а Луська говорит, здесь все, говорит, в магазинах дорого. Это я говорю, ты что, говорю, пойди посмотреть. Она говорит, а Луська, тут и не любят, когда ты в магазин заходишь, только посмотреть. Я говорю, это уже их проблемы, я говорю. Ну да. Так, слышишь, Ал? Говорит, привези мне из Франции туалетную воду. А, да запросто, тебе какую? С мужского или женского? Чай есть, Честно, Луська, кайфуем. Фигня, Чай куда ты есть. едешь. В магазин не пойди, не посмотри, не приди, ничего не помери, и потом не скажи спасибо, я не буду это брать. И что это за фигня вообще? Так а потом еще и сдать И не самое страшное, что туалеты там платные. там и Ой, сдать блин. нельзя. Можешь себе представить? Заходишь, Деньги просышь. Ребята, Слышишь, там самое даже лучшее памперсы туалеты в отсюда брать. Макдональдсе точно. платные. Эдичка, бери памперсы. Сэкономишь долларов евро 30, наверное, 40. Ребята, там Точно. даже в И нафиг всё Макдональдсе просишь. платные туалеты. В Макдональдсе там платные туалеты. Это ужас. Но, не, я не хочу. Это, наверное, только так. Тогда не будет. Слышь, такого. бывал я в этой Франции, летал я над Парижем. Лечу, это я лечу. Говорит, читаю в Одноклассниках, это прикол, говорит, поспорила с мужем перед Новым годом, что за 10 дней, что за месяц я похудею на 10 килограмм. Поспорила на золотую цепочку. Подошла, говорит, к зеркалу, посмотрела, но не идет мне золото. Точно. Ну не идет мне золото. Стоишь. Третий ворчит, не так одет, сзади одергивают, неправильно крестишься. В конце концов, одна женщина говорит ему, вы бы вышли из храма, купили книжку, а потом о том, как себя здесь вести, а потом бы заходили. Вышел человек из храма и заплакал, слышит голос с неба, что не пускают тебя. Поднял человек заплаканное лицо и говорит, не пускают, не плачь, они меня тоже уже туда давно не пускают. Это Иисус, да? Точно. Да, его тоже не пускают. А последнее что? Я тебя не Я знаю. тебя не знаю, уходи отсюда. В Библии же написано, Новая бревнышко сейчас загорится. Пора отодвигаться. за 5 минут это поставили, и не мучились так. И уже бедный потом ваш дядя говорит. Петя, глаза бы на Она уже макушке потом не говорит, были. говорит, блин, а меня еще Мэтт спросил, тебе полочки сразу или дома сама поставишь? Не, оставь все сразу мне. Он
Окей. Он понимал, какая это тяжесть. Если бы ты ему сказала, что на 3-й этаж тащить. Валя, но если он бы мне сказал, что он такой будет тяжелый, он мне сказал, когда привез на фотографию посмотреть. Вот, Валентина, твой шкаф. Но он очень тяжелый. Ну и все, и дальше. Я скажу, чтобы тебе помогли Фрэнк с этим, с форклифтом. А кто тебе будет отсюда И взять? знаешь, что главное? Когда привезли с этим форклифтом, я говорю, Вадим, пусть поставит, уходит. Мы поставим. Этот говорит, no. Heavy. Он говорит, издевается, слушай, какой heavy? Привезли, поставили, и мы когда тащим, когда он уже опустил, вижу, что трак сел вот так. А трак там, я 2 тонны кирпича туда поставил и без проблем. Слушай, я говорю, трак, если так сел, это видать там... Шкафчик маленький купили. Валюшка, спасибо, что отказалась от твоего прицепа. Иначе прицеп в хлам был. У меня в глазах как вылазили на 3-й этаж. А где ты его купила? Да на работе Сделали на работе. Сделали на работе? Да. Это А я говорю, почему что ты им плохого сделала? Это вы сделали на работе? добрая Валя. Хочешь кофе Да, на сделаю, работе. хочешь что? Пошли туда. Я говорю, не хочу ваше кофе. Надя, я шучу. Так шкафчик маленький или не маленький? Большой шкаф. А, большой шкаф. Ну что, в смысле, как шифоньер или что? Не, на высоте вот такой, 6 как инчей я. на 4. Вот И всего лишь навсего? Да, ну такой. Так а из чего он сделан? Это вот такой. МДФ. На А что такое МДФ? МДФ это бумага прессованная. Рисованная бумага вот Толстая. такой толщины. Ну знаешь, как... Ага, да-да-да. двери И поэтому на этих такой самых. тяжелый. Да, она очень тяжелая. А почему так? Может, потому что я с группы, потому что Мэппл. Что он мне сделал Нет, Мэпл у тебя просто краска. наклеен был. Краска, у тебя цвет. Просто я Мэпл. так И мне смешно стало. шпон наклеенный да, этот Мэпл. Мэпл. Их не дядя Петя. Он такой худенький. Он как взял, он сперва не почувствовал. Когда уже тяжесть давила, Ноги так скрутились. и потом я говорю, давай тебе помогу. Приподняли там Вадик. И вдвоем. Оп. А вчера мы с Вадимом привели его в комнату. Но мы умные его знали, ну так, на катали, чтобы переворачивали. Да. Приходит Эдди Питер, В смотри. доме, представляете, шкаф переворачивал. Но не вот так его, как шагало. Нет, мы его переворачивали. Вот так шкаф, а мы его вот так. Капец. Ну знаешь, круглые носят, квадратные катаются. Ужас. И что, дядя Петя? Дядя Петя, наверное, после этого он никогда больше такой, как шкаф видит, у него фобия. Он боится этого шкафа. Он как видит этот шкаф, наверное, бежит. Ты что, дядя Петя, тебе еще предстоит его снимать с 3-го этажа, когда будем переезжать. А тебе с полочками или без полочек? Валь, этот шкаф оставь там. Я не буду переезжать. Подари Я клянусь кому-нибудь. тебе, я этому шкафу не дотронусь пальцем. Ты не вызову. Она бомжей наймет. Это, мы вчера положили его в комнату, я начала ложить там книжки. Вадим приходит, говорит, давай посмотрим, ну посмотри. Потом приходит этот, дядя Петя, смотрит в комнату. И такой, знаешь, остыл. Молодец, просто Он думал, что ему придется опять его пошел на таскать. кухню. И сидит такой и думает. Говорит, дядя Петя, что ты ничего не говоришь про наш шкаф, как мы его ставили в комнату? Ты что, не видели? Он так видел, ну просто сижу и думаю, как вы его там отвезли. Потому что дядя Петя уже почувствовал на заднице и спине, как это тяжело. Пришел и порадовался, что он уже там стоял. Ой, бабочка моя. Жена мужу говорит, вот и зима пришла, пора от хлама избавляться. Муж, я не уйду. Хорошо, что у дяди Пети завод закрыт, а то бы из него бы ни мужчины, ни женщины бы не было. Завод закрыт? Я имею в виду это, Продуктивный. Он для не имеет в детей. виду репродуктивный. Ага. Понятно. А что
Что ты подумала, какой Не, ну а я же откуда, может, по производству этих шкафчиков? Я же не знаю, Тёма, о чем. Кстати, Я Степа, говорю, у него фобия на этот шкаф. Это надо просто снять сериал. Одну серию сериала Этот такой, с шкаф вашим я его шкафчиком. заказала, когда они в середине августа. Да, да. Только 2 дня, как мы переехали в новую квартиру. Ух, ничего себе. В августе сказала нашему начальнику, блин, прошло 2 месяца. Я спрашиваю, тот, который должен сделать мне. А ты Мы- что там показывала, чтобы дым уходило? Дуля. Куда дуля, Я туда спрашиваю дым. этого супервайзера, Мэтью, что с моим шкафчиком? Вы мне делаете что? Он говорит, какой шкаф? Я говорю, здравствуйте. Я говорю, ну шкаф для книг. Он говорит, нет, я не знаю, мне не сказали никто. Я говорю, пошли со мной, я тебе покажу размеры, на каком Не я то хочу. показываешь, наверное. Ты мне сделаешь. У меня другого ничего нет, к сожалению. Или к счастью. Сам поставил. 4 месяца. О, Луцка, это про тебя. Магазин ковров. Мне в детскую что-нибудь не очень маркое. Сколько детей? 7. Лучше заасфальтируйте. Нет, спасибо. Не, спасибо. Ты заасфальтировала. Поглянь, какая радость у детей. Ну да, прикинь. Ой, с вашим шкафчиком у меня аж легкие болят. Это вообще. Как будто сама тягала его, да? Видела, ты влюбилась в него. Так нет, если бы я видела, наверное, не было так смешно. Именно было смешно, когда вы рассказывали. Особенно я видела дядю Петю, которого в глаза никогда не видела. Я увидела все эти его потуги. А шкаф еще был возле дверей там, как заходишь. А я и говорю, Дяде мама, Пете Валентин, мы 63 сейчас года. будем шкаф ложить в комнату, Может, здесь будем представить. ложить книжки. А он только разбывается, берет кроссовки, поворачивается. О, мои кроссовки здесь будут, ложите его в шкаф, как раз для обуви. Как раз мы это для этого и понимаем. Ой. Ой, слушайте прикол, сейчас еще поржем. Купила бабка на рынке калоши. Идет мимо аптеки, смотрит куча пустых коробок на сжигание вынесли. Выбрала себе подходящую, положила в нее калоши, села в автобус, коробку положила на колени и едет. Напротив стоит парень и читает надпись на коробке. Презервативы, 2000 штук. Парень в недоумении спрашивает: бабуля, кому резину купила? Бабка удивилась, откуда он знает, что калоши в коробке. И говорит: да деду своему. Парень: и надолго ему хватит? Бабка: да смотря как шоркать будет, а то может за неделю сотрет. Вот говорят, да, что все анекдоты от народа. Ну вот, ну как можно было? Смотря как шоркать будет, может и за неделю сотрет. А бабка про калоши, а он про свое. Даже прочитал. Ну, раз пошла такая пьянка про калоши. Короче, говорит, вы знаете, говорит, с колокольни позавчера, говорит, поп навернулся. Говорит, ну и что? Что? Сам дребезги, а галоши целые. Нет, говорят, такая резина Он качественная. говорит, пап, что рассказать? Смотри, представь, что ну, на улице там, помните, в России там видит Галкин, говорит, иди, у твоей старухи все есть. А, Людка не было. Я была в деревне. Я в деревне была. Нет, когда я Нет, Людка, ты не была в деревне, когда надо, а вечером. А, когда надо, вечером. Нет, я просто там один раз была. Нет, это когда Линда еще тебе все нашла. показывала. Да. Это очень интересно было. Да. Сейчас там появился Country Club. Да, Весь в огоньках. Что, С серьезно? музыкой. Элвис там Ой, всегда Людка, ты поет. вообще меня заставляешь. Ну ты хоть придешь? Я не приду, нет. Это не плохо. За это можно поехать. Кто пойдет? Такое видео прикольное сняла. Да, там танцы будут, Да, пляски. О, Офигенная. это моя мечта. Поросенка зажарят вот такого на этом, на вертеле. Чай есть, кайфуем, чай нет, сашкуем. Сачкуем. Сегодня сачкуем. Нет, там не знаю. Ну, они там играют на гитарах. Цыпочка, хочешь еще выпить? Ну, там и караоке. Не смотри. Ага, какой. Да, караоке.